Привет, с тобой Сумрак. По статистике своих видео я заметил, что вам нравится аниме, где у главного героя есть гарем. Так вот вам новая порция аниме, где главный герой окружен девушками. Погнали! Притворная любовь. В детстве маленький Раку Ичиджи, как это обычно бывает, пообещал жениться на своей тогдашней возлюбленной. В знак памяти об этом обещании Раку достался замок, а его избраннице ключик от него. Они договорились встретиться в будущем, чтобы узнать, что же находится внутри этого замочка. По прошествию лет Раку уже старшеклассник, а его возлюбленный из детства и след простыл. Но тут откуда ни возьмись появляется странная, напыщенная особа японо-американского происхождения – Читага Кирасаки. Придя домой, отец Раку сообщает сыну новость о том, что ему, старающимся жить нормальной жизнью старшеклассника, придется встречаться с дочерью главной местной бандитской группы, и ей оказывается Читога. Майо Чики. Когда страдаешь острой генофобией, даже миленькая девушка может стать проклятием. И Киджиро Сакамачи, которого младшая сестра давно использует как грушу для своих приемов, вам это подтвердит. Достаточно малейшего прикосновения, чтобы из его носа полилась кровь. Поэтому школа всегда была для него настоящим кошмаром. И ситуация стала только хуже, когда Канада Сузуцуки, странная дочка директора, узнала о женской проблеме Кинжоро. Как воспитать героиню из обычной девушки? Томоэ Аки – атаку, который увлекается созданием игр и работает на нескольких работах, лишь бы наскрести денег на любимое хобби. Однажды, спускаясь на велосипеде по длинному склону, он замечает шляпу, уносимую ветром. «Я должен воспользоваться этим шансом», – думает парень и бросается вдогонку за головным убором, поймав который, получает редкую возможность познакомиться с его очаровательной обладательницей. И настолько эта девушка поражает Томою своей собственной красотой, что он решает сделать ее главной героиней своей игры в жанре симулятора свиданий. Нахальный принц и кошка Несмеяна. Йото Якадера частенько застревает в своих пошлых фантазиях, но за извращенца его почему-то никто не принимает. А все потому, что Йото прекрасный лжец. Однако жизнь во лжи, оказывается, не мила нашему герою. Слишком уж трудно это врать. И вот однажды он узнает о статуе кошки, которая якобы исполняет желания. Ведомый желанием осуществить свои извращения без всяких препятствий, он идет молиться этому божеству. Уже на подходе к статуе Йото встречает Цукика Цуцукакуши, девушку, которая никогда просто так не выдает свои намерения. У меня мало друзей. Кодака Хасыгава перевелся в новую школу, вот только дружбу с ним заводить не торопится. Вся школа видит новенького начинающего преступника из-за его блондинистой шевелюры. Как-то раз Кодака обнаруживает свою одноклассницу Йодзуру Микадзуки за интересным делом. Она разговаривает с воображаемым другом. Пойманная врасплох Кидзара уже готова была навсегда забыть эту встречу. Но вот в чем загвоздка. И она ни с кем не общается. Кодака и Йодзара решают организовать клуб соседей, чтобы такие же одиночки, как они, смогли найти себе компанию. По мере того, как одноклассники присоединяются к клубу, новоявленный президент и его подопечная пытаются понять великое таинство заведения друзей, проводя все свободное время за совместной готовкой, играми и поездками к морю. Кошачьи прихоти. Джопай Касака, ученик второго класса старшей школы, презирающий кошек и обладающий на редкость сильной аллергией на них. Но так уж вышло, что любовь всей его жизни, Кода Мидзуна, просто обожает кошек. Однажды, возвращаясь домой, Дюпей пинает пустую банку и случайно попадает в статую кошачьего бога Дзидзо, да так, что у статуи отваливается голова. После этого случая Дюпей осознает, что он может понимать речь кошек, в том числе и своей кошки Нямсус. Чтобы снять проклятие, Димпю нужно выполнить 100 кошачьих просьб. А если он это не сделает, то превратится в кота и умрет от собственной аллергии. Из-за некоторых семейных проблем Арену Суги вместе с сестрой Михата покидает собственный дом. Они склоняются по городу, но в конце концов оказывается, что у них нет ни гроша. Каким-то чудом им удается найти работу в особняке семьи Конзи, куда их наняли в качестве слуг для 3 сестер клана, имена которых Синра, Мию и Юма. Работая там, брат с сестрой попадают в разнообразные, часто непростые ситуации. Молодые мазохисты. Сада Тара – старшеклассник, страдающий тяжелой формой мазохизма. Однажды он влюбляется в девушку, которую в итоге оказывается переодетой в женскую одежду Хаяма Такацуки, близким другом Тара. Решив избавиться от своего мазохизма, Тара отправляется в последнюю инстанцию – школьный клуб, выполняющий желания учеников. Там он встречает Исуруги Мио, считающей себя богиней, и Юна Рашика, девушку, которая в прошлом пробудила Тара его мазохизм. Подручный Луизы Нолизы. Луиза – юная волшебница, обучающаяся в магической академии Тристейн,
из-за своей неспособности правильно использовать магию, а заодно из-за размера груди. Ее прозвали Нулевой Луизой. В начале второго года обучения ученики Академии проходят специальный ритуал вызова фамильяра. В ходе этого ритуала начинающий маг призывает себе верного слугу и партнера, который обычно является каким-то магическим существом. Несмотря на желание иметь лучшего фамильяра, чем у своих одноклассников, в итоге Луиза вызывает Сайта Хирагу, обыкновенного японского школьника. И хотя они оба не хотят принимать друг друга, у них нет иного выбора. Старшая школа демонов. Эсэй Хёда – классический старшеклассник, все мысли которого вертятся вокруг девушек и их прелестей. Он идет на свое первое свидание в надежде на то, что ему хоть что-нибудь перепадет. Но вместо этого девушка оказывается падшим ангелом и убивает его. Каким-то образом он призывает кого-то. Проснувшись, Исэй понимает, что его жизнь кардинально изменилась. Он переродился в демона и должен теперь служить своей хозяйке Риас Грэмэри. Ну а на этом все. Надеюсь, тебе понравилось и ты поставишь лайк. Также не забудь подписаться. А с тобой был Сумрак. Пока.